Вот еще, народ, одно. Volvo XC70. Пробег, не помню, не смотрел. Мотор стучит. У нее было масляное голодание, ввиду того, что там было пробито маслоотделитель. Вот. В сервисе собрали, отправили, сказали, сколько проедет, столько проедет. Ну, проехал недолго, он застучал. Вот. И сейчас мы пытаемся определить, насколько критичен этот стук. Ну, чтобы понимать, что нам. Либо просто головку снимать, либо сразу опускать и снимать мотор. Сейчас я поставлю на штатив, покажу. Давай свистульку. Сейчас мы найдем ВМТ. Верхнее положение поршня. То есть мы уже, в принципе, определились, что это 4-й цилиндр. Вот. Найдем ВМТ. Так, давай немножко сдвинем вот сюда. Вот таким макаром. То есть свистулька нам помогает найти ВМТ. Вот мы нашли ВМТ этого цилиндра. И теперь я увожу коленвал еще градусов на 45 ниже, чтобы поршень пошел вниз, тем самым натянув шатун, ну и сам поршень, чтобы колено пошло вниз. И сейчас мы просто толкнем поршень воздухом сжатым, и у нас будет характерный стук вот этот услышан. Ага. Не знаю, как на камеру это было слышно, но ушами это слышно. То есть и таким образом уже понятно, что проблема здесь либо в шатунной шейке, либо в самом поршне. Это может быть отвалиться днище поршня, юбка поршня, там перегородки, может быть. Но здесь уже точно понятно, что башку снимать нету смысла, надо снимать весь мотор и разбирать и фиктовать полностью.